Почечное тельце. Muchas gracias. ¿Qué es el corpúsculo renal? Что такое почечное тельце? El corpúsculo renal es todo Это lo que все conocemos en la unión то, что мы знаем как соединение entre el penacho glomerular o el glomérulo. между клубочком. Sí. El glomérulo Клубочек. es esta combinación, quiero decir, Это вот эта комбинация. estas arterias Это вот эти артерии aferentes, las афферентные, cuales se pliegan те, dentro которые вот так складываются и входят de вовнутрь. una cápsula, Капсулы. que es la cápsula de Bowman. Это капсула Боумана. Y te espero. Músculo renal. Почечное тельце. Bueno, el músculo renal es toda la unión que hay Это entre все соединение, el которое penacho есть glomerular, estas arterias, между клубочком, las cuales se pliegan dentro de esta cápsula y forman которые входят вовнутрь капсулы, el glomérulo. клубочка. ¿Review o rápido? Снова Ok. Y esto, entonces, a esta unión entre el это glomérulo соединение между клубочком y la cápsula de и Bowman капсулой Боумана lo conocemos como el corpúsculo мы renal. знаем как почечное тельце. Digamos que es la unidad Мы funcional de скажем, что это filtración функциональная единица фильтрации, donde no solamente где не только se filtrarán, фильтрация, sí, sino que ya veremos que también tienen также otras funciones другие функции, neuroendocrinas, Neuroendocrinas, etcétera, hormonales, etc. гормональные Vale. и так далее, и так далее. Aquí ¿qué observamos en esta imagen? Здесь что мы видим на этой картинке? Observamos Мы видим, cómo la arteriola как aferente афферентная артериола entra y forma el входит glomérulo и формирует клубочек dentro de la cápsula. внутри капсулы. Y aquí tenemos una característica, У нас есть характеристика. que es que estas capilares Эти arteriales артериальные капилляры, que están dentro de la которые cápsula внутри Bowman капсулы Боумана, tienen unas células у них есть клетки de recubrimiento, покрытия. ¿vale? Que es lo que conocemos como los podocitos. Мы их знаем как подоциты. ¿Veis este círculo Видите вот эти кружочки, que se conecta uno con otro? которые соединяются как один с другим? Eso es un tipo de célula Это клетки, especializado которые специализируются, que se conoce como el и podocito. они называются подоциты. ¿Qué función tiene el podocito? Какая функция у подоцита? El podocito es una célula Это клетка, la cual se especializa которая en специализируется hacer una на том, filtración selectiva. чтобы делать фильтрацию выборочную. Células que crean una То barrera, есть эти клетки создают барьер, una membrana, барьер, такой как мембранку, la cual перегородочку, servirá которая будет como una выступать especie de filtrador selectivo, фильтр выборочный. dejando pasar И он más будет solutos давать проходить определенным веществам hacia la cápsula в капсулу, o dejando pasar menos solutos. или же меньше будет проходить там этого вещества в капсулу. En dependencia de В lo que el cuerpo зависимости от necesite, того, что телу необходимо, ¿sí? Habrá más и, filtración соответственно, здесь тогда будет больше hacia la отфильтровано, cápsula y los túbulos, и тогда в капсулу и в трубки o habrá menos пройдет, filtración грубо говоря, больше или y меньше. más recolección de sangre. И тогда будет, возможно, больше сбора обратно в кровь. ¿Se entiende esto? Вы поняли этот принцип? La función de estos podocitos, Функцию этих подоцитов. o la dibujo. Или нарисовать? La dibujo, ¿no? Нарисуем, да? Хорошо. Ya por las caras. Подоциты. Ok, pues aquí en este espacio Смотрите, вот здесь. vamos a coger una arteria, ¿sí? Возьмем артерию, да? Una arteria, Одна артерия anatómicamente, histológicamente, анатомически, ¿sí? Tiene capas, она имеет слои. ¿da? Да? ¿Se entiende esto, no? Вы понимаете это? ¿Qué да? capas tenemos? Какие там слои есть? Una capa interna, Внутренний слой que es el endotelio, – это эндотелий. ¿da? Да? Una capa intermedia, Промежуточный слой. que puede ser una o dos, Он может быть один или два es la слоя. capa muscular, Мышечный слой. ¿da? Да? Y luego Y потом. una capa más externa, Более наружный слой. que es la adventicia
o recubrimiento. Adventicia, fascia. Адвентиция как фасция. O recubrimiento. Как? Адвентиция. Окей, адвентиция. ¿Da? Да? ¿Se entiende? Это понятно? Да. Ok. Хорошо. Aquí, Тут, ¿qué tenemos? что у нас есть? Dijimos que estos capilares Мы с вами говорили, что эти капилляры, estaban perforados, они перфорированы, ¿sí? Eran fenestrados. то есть они как в дырочках, они ¿Qué фенестрация. significa fenestrado? Что такое фенестрация? Significa que Это aquí означает, что вот тут esto no es una única membrana, это не просто одна как sino мембрана, que el идет, capilar hace esto. а капилляр тут делает вот так. ¿Entiende? Понимаете? ¿Entiende? Понимаете? Ну, примерно, да. Аппроксимативно. Aproximadamente no, porque tiene que ser así. Приблизительно не такое. Porque sea aproximado o no puede ser aproximado. A ver si Ferran aquí tiene. Pero aquí. Ну, там клетка с нахлёстом получается. или- Сейчас он покажет. Сейчас. Esto Вот это sería el capilar de la sangre. капилляр крови. Да? ¿Sí? ¿Veis que hay espacios? Видите, что есть пространства такие? ¿Para qué son esos espacios? Для чего эти пространства нужны? Para que la molécula, Для того, чтобы молекула con su tamaño, своего pueda размера могла pasar hacia los пройти túbulos. в трубки. Да? Porque si esto fuera un capilar cerrado, Если бы это был закрытый капилляр, un tubo cerrado, трубка закрытая, entonces no podría pasar nada. здесь бы ничего не могло пройти. ¿Se entiende? Когда закрыта трубка. Y existe una patología cuando este tubo está cerrado. Sí, claro, glomerulonefritis, sí, sí, sí. ¿Cómo? Гломерулонефритис. Да, существует. Гломерулонефрит, например, и так далее. La nefropatía diabética, Нефропатия диабетического типа. sí, sí, hay, incluso hay Есть. pero que afectan los podocitos. И на подоциты также может воздействовать. Eso queda claro. Это понятно? Esto queda claro, Вот ¿verdad? это понятно, правда? Ok. Хорошо. Entonces, estos capilares que son fenestrados, Эти капилляры, которые вот в таком состоянии, как с дырочками, с фенестрациями, да? ¿sí? ¿Dónde más hay estos tipos de capilares? en el Где cuerpo? еще в теле мы встречаем такие капилляры? ¿En qué otro sitio hay capilares В каком parecidos a estos? другом месте есть капилляры, которые похожи на вот эти? ¿Dónde estudiamos esto mismo hace un seminario? Мы буквально семинар тому мы изучали такую похожую штуку. Печень, легкие. El hígado, el pulmón, Los curso eran los sinusoides hepáticos. синусоиды печени, Потому что они исполняют функцию фильтрации. porque cumplen la función de la filtración. Un capilar Именно sinusoideo так, капилляр синусоидного es un типа. capilar que tiene más espacio. Это капилляр, у которого как больше Un пространства, capilar fenestrado tiene menos espacio. а фенестрированный капилляр у него меньше пространства. Да? Pues así es fácil, ¿sí? Это вот так достаточно просто. Ok. Идем Pues, дальше. ¿qué hacen estos pedicelos? Что происходит? Педике? Pedicespodocitos, perdón. Что происходит в этих подоцитах? ¿Lo ves aquí? Видите здесь? Se llaman podocitos porque vienen de podos. Podos significa pies. Podos. Они называются подоцитами, потому что слово пода это означает стопа. Podolo, Ну, то есть подолог, да? podocito, Подоцит. podocia. Подошва. No existe, pero Подошва. Подошва. Да, Подошва. подошва, да. Podos. Supongo que será podolo. Кирилл, ты серьезно? Ok, pues entonces, ¿qué pasa aquí? И что происходит тут? Просто ты прямо как Гарри Поттер. Todo, То есть, como con Harry Potter. Очки нужны. Me falta la Nintendo. gafa y У el тебя dinero. есть это накидка, Me накидка. falta- Pues falta el dinero solamente. Clavadito a Harry Potter. Ok, ¿qué pasa? Антонио, Что тут это происходит? Que si esto es como, vamos a poner este filtro, ¿sí? Esta especie de filtro, Этот фильтр, claro, todo pasaría por aquí. все будет проходить вот тут. Pero claro, yo quiero controlar, Но, естественно, мне же нужно контролировать то, что porque происходит. yo no puedo filtrar todo. Я же не могу все фильтровать прямо. Cosas que necesito filtrar, Поэтому то, что мне нужно будет фильтровать, cosas que no quiero и filtrar. есть те вещи, которых я не хочу фильтровать. ¿Se entiende? Это вы понимаете, да? Entonces, Поэтому, ¿qué hace el cuerpo? что делает тело? Pues entonces aquí arriba Здесь сверху viene una célula приходит клетка con esta forma de pies вот такой формы, y hace esto. ножки, и делает вот так. ¿Qué hace?
Что делает? Crea una barrera Она создает какой-то барьерчик, biológica биологический барьер, donde ellas, где эти клетки de la orden que le den, в том порядке, который необходим, van a abrir la barrera они будут открывать a барьер ciertos solutos, для moléculas más grandes, определенных веществ, для определенных более больших van a молекул. cerrar la Или barrera. наоборот, закрывать будут этот барьер. ¿Sí? Да? Eso es lo que se llama la barrera de filtración. Это то, что и называется барьером фильтрации. Aquí se ve. Здесь видно. Esto es Это el capilar капилляр fenestrado. с фенестрациями. Estos son los Это porocitos. подоциты. Y crean И una они segunda создают barrera. вот как второй дополнительный барьер, Que yo permitiré pasar где он сможет пройти a través de mis poros, de mis через espacios, мои как поры, да, через вот эти lo que yo пространства, considere que tiene то, que ser что я посчитаю, что должно пройти. proteínas más grandes, Например, более большие белки, glucosa, глюкоза, aminoácidos un poco más largos, аминокислоты, которые чуть длиннее, moléculas que ya me hayan marcado, молекулы, которые я уже для себя выбрал, etcétera, etcétera. и так далее, и так далее. ¿Se entiende eso? Это понимаете? ¿Da? Pues aquí tenéis una foto real, Здесь у вас реальная la foto de картинка microscopía electrónica, donde se ve при perfectamente. приближении, где прекрасно видны. ¿Qué sería esto de aquí? Что вот это такое Así con будет? esos espacios. Вот с этими пространствами, с этими как дырочка. ¿Qué sería? Что это такое? Sería Это вот этот васкулярный строй тогда получается? Васкулярный что? Ну вот то, что там рисовал. Капиллярный этот строй. Es esta capa capilar que tú has dicho. exactamente el capilar fenestrado. Да, фенестрированный капилляр. Así son unas tan grandes, Видите, здесь такие большие клетки. serían los podocitos, Это подоциты. ¿vale? Los pedicelos en inglés. Да? Como pedicels. Pedicels. На английском, да, pedicels. Podos. Sí, pedicels. Y en español es Так, вопрос, это вообще вся почка такая или это в конкретном месте почки? Может, ¿Todo el riñón es así o es solamente un trocito o algún trozo de Esto es el glomérulo. Это гломерул, то есть это клубочек. Мы говорим сейчас про клубочки. Esto es aquí el glomérulo. Это вот тут в клубочке. Claro, aquí es donde tiene que filtrar o no. Здесь должна будет либо отфильтроваться, либо не отфильтроваться. Para pasar a los Для túbulos, того, чтобы потом пройти в трубочки или нет. en estos glómerulos, То есть в этих клубочках, ¿ves los poros? видите поры, ¿Sí? да? Y encima, Здесь сверху todos los porocitos, все подоциты. actuando como una barrera, una И membrana, они выступают барьером, мембраной, фильтруют donde dejarán pasar и будут давать проходить estas cositas. определенным моментом. ¿Qué es eso? si querés. Я вижу. А закройте дверь, La пожалуйста. cápsula, nada, y ya, porque así no cierra. Ok, los porocitos quedan claros, ¿verdad? С подоцитами все осталось понятно, да? Абсолютно. Absoluto. Si queda medio claro. Aquí tenéis fotos, mira qué Здесь chulas. вы видите прикольные картинки. Mira qué chulas. Да, Van a ser смотрите, los какие они porocitos. классные, подоциты. Estos son fotos reales. Это реальные De фотографии. microscopía electrónica pintada Прям por una técnica de fluorescencia. Это подоцит флуоресценция, слева. да. Эсподоцит у вас, Te lo Кирилл? juro, te lo juro. Клянусь, это он. Лично сфотографировал, да? Ну, самый сильный специалист. Yo 100 no, pero 99 sí. Ну ладно, 99% это он. Es que tiene una forma preciosa. Ну, потому что здесь форма просто прекраснейшая. Просто смотришь то, что там на фотографии это одно, а смотришь то, что на рисунке одно, а на фотографии вообще... Es que son cosas como totalmente diferentes. Ahí en foto es una cosa y en esta imagen es como que totalmente A ver, diferente. no va a ser la célula perfecta y bonita y... a ver, Ну, не imagínate. будет же как бы, да, прям идеальная, красивая Todo el que ha картина. estudiado células algún día hay que tener una imaginación que lo flipas, ¿eh? Тот, кто изучает клетки, у них вообще воображение должно быть просто максимальное, да? Pero bueno, No. la membrana, el capilar, ¿sí? Мембрана, капилляры, да? Fenestrado
filtraciones. фильтрации. Claro, por aquí va el movimiento de filtrado. И здесь идет движение всего фильтрата. Y ellos permiten. И эти que клетки, la membrana они либо закрывают эту мембрану, или открывают эту мембрану. cierran, abren la Закрывают, открывают. para dejar pasar más Для soluble. того, чтобы вещества могло пройти либо больше, либо меньше. ¿Sí? Да? Entonces, eso queda claro, ¿no? Это всем понятно осталось? Es importante esto, ¿no? Estos podocitos, la función que tienen. Эти подоциты важны, потому что у них важная Si функция. los podocitos pueden, Если подоциты, si atrapan los capilares если они закроют капилляры, y los pueden abrir y cerrar, и они их могут открывать и закрывать, nos habla de una membrana это говорит нам про мембрану selectiva. выборочного типа. ¿Sí? Да? Todas las membranas Все мембраны de absorción o filtración всасывания или фильтрации. tienen esta capacidad. У них есть вот эта Son способность. plásticas. Они ¿sí? пластичные. El intestino В pasa, кишечнике Aquí такое pasa. есть, здесь Sí. такое есть. ¿ok? Y aquí vemos И los здесь podocitos мы видим y подоциты. vemos como hay unas И мы видим, proteínas, как здесь есть белки. ¿sí? Que son И contráctiles, они имеют сокращательную que son las способность. que abren y cierran Y estos espacios. Это вот те зоны, вот эти Sí. пространства, которые могут открываться и закрываться. Por tanto, tenemos Поэтому у нас un capilar есть один капилляр, agujereado, который в дырочках, una célula que envuelve одна este capilar, клетка, которая покрывает y этот provoca капилляр и приводит к тому, esta membrana что selectiva. эта мембрана будет выборочно работать. Sí. Да? Más células que podemos encontrar a nivel del glomérulo. Больше клеток именно такого типа мы Sí. можем найти на уровне клубочка. Estas células mesenquiales, Вот эти мезенхимальные клетки, ¿sí? ¿Qué función tienen? мезонгиалис, Sí. мезонгиальные Se клетки, encuentran aquí. которые расположены вот здесь. ¿Qué zona es esta? Что это за зона? Tenemos una arteriola У нас здесь есть Que артериола, va al которая glomérulo. идет к клубочку, y una que sale. и одна, которая будет выходить из этого клубочка. ¿Vale? Tenemos У нас есть las células, клетки, Los capilares. капилляры ¿sí? Y los podocitos. и подоциты. Pero claro, aquí tiene que haber Но una здесь regeneración. должна быть регенерация. ¿Sí? ¿Qué hacen Да. esas células И что mesenquiales? делают вот эти мезонгиальные клетки? Tienen función У del них sistema есть inmune, функция иммунная. liberan matriz para reparar este tejido, Они могут высвобождать матрицу для того, чтобы tienen funciones endocrinas. восстанавливать эти участки, эндокринные функции. Ya lo hemos также dicho. есть. И мы с вами говорили Debe уже, haber un что control. здесь должен быть контроль. ¿sí? Se controla Здесь контролируется la membrana, lo que puede o no puede то, absorber что может быть или не может быть поглощено con los podocitos. с помощью подоцитов. Luego, como aquí И también потом, tenemos поскольку здесь у нас также la entrada y salida, есть вход и выход, ¿sí? Este dibujo no está muy bien эта картинка не очень хорошо нарисована, porque потому что hay una arteria o есть arteriola. одна из артерий или más grande que la артериол, otra. которая будет больше, чем другая. ¿Cuál es la más grande? Какая из них будет больше? La que entra. No sé, pregunto. Я не Fijaos, знаю, я en спрашиваю. esta y Здесь en esta. или здесь? Hay una que entra Есть одна, которая входит, это Афференте. афферентная, y una que и sale. та, которая Но выходит, они это вообще по размеру будто эфферентная. бы одинаковые. Там не знаю, ну может быть небольшая разница. Афферентная больше. Афферente es más grande porque entra más sangre que sale. Esto es así, pero Это вот так. el dibujo no Но pinta видите, esto. что на картинке нарисовано по-другому, да? Esta es más Здесь grande y esta es más больше, estrecha. и здесь уже. То есть Я на- вот больше, да? Pues Entonces tiene que ser al revés. el dibujo está mal. То есть плохая картинка, плохой рисунок, да? Es плохо así. нарисован. Cuando sabes, puedes identificar los fallos. Да, то есть когда вы знаете, вы уже можете сами находить ошибки, которые встречаются в картинке. Para generar presión dentro del glomérulo, Потому что для того, чтобы создать давление внутри клубочка, necesito meter mucha нужно sangre много крови дать туда, y sale poca. а потом выйдет из нее мало. Por tanto, esto hace que haya mucha presión dentro. Поэтому там должно быть внутри много давления. Pero hay una regulación también de Но esto. тем не менее есть и регуляция всего этого процесса. Se puede также. regular То есть здесь может a регулироваться nivel con tejido contráctil, tejido с muscular. помощью мышечной сокращающейся ткани. Puedo cerrar y abrir Я esta могу arteria закрывать или открывать эту o артерию, cerrar y abrir esta. или эту точно так же закрывать и открывать. ¿Sí? Да?
Hay un control, por ejemplo, Есть контроль, например, de moléculas que provocan una vasodilatación которая приводит к сосудорасширению, de la arteria aferente. артерии афферентной. ¿Esto qué provoca? И к чему это приведет? Un aumento de la К presión dentro del усилению glomérulo. давления внутри клубочка. Habrá más filtración. Будет больше фильтрации. ¿Ok? Да? Puede haber Может una также быть vasoconstricción de esta сосудосужение arteriola. вот этой артериолы. ¿Qué va a provocar esto? А что, к чему это приведет? Una bajada de la filtración. Будет хуже фильтрация. ¿Sí? Да? Esto será selectivo. Потому что здесь будет выборочная Aquí nos работа. decide Здесь qué entra y qué no решает, entra. кто входит и кто не входит. ¿Sí? Да? Se abren los espacios. И для этого открываются Y пространства. aquí nos está А controlando здесь контролируют la presión, la cantidad. давление и количество. ¿Sí? Да? Si se detecta, por ejemplo, То есть если, например, обнаруживают, que está bajando el volumen что опускается объем de sangre, крови, ¿qué va a pasar? что будет происходить? ¿Se va a cerrar o se va a abrir? Будет открываться или будет закрываться? ¿Qué tiene que hacer el cuerpo? Уменьшается, тогда будет сужаться. Va a ser más estrecho. Pero puedes repetir otra vez la pregunta, por favor. Por ejemplo, Например, este aparato, этот аппарат, este sistema, эта que система, tiene que regular la presión. которая должна регулировать давление. Para regular la Для presión того, чтобы регулировать hay давление, muchos mecanismos, есть очень ¿vale? много механизмов. Entre ellos, controlar el volumen de sangre. Контролирование объема крови. Si detecta, Если здесь Que falta обнаружено, presión. что не хватает давления, ¿qué puede pasar? что может происходить? ¿Que esto se abre o se Здесь cierra? откроется или закроется? Откроется. Сужаться. Se abre, se cierra. ¿Cuál? Porque claro, si abro este, entra más sangre. То есть, если здесь больше откроется, то войдет Sí. больше крови, да? Да. Sí. Давление будет. Y puedo тогда hacer que luego может se привести reabsorba к тому, más sangre что también. будет больше крови реабсорбироваться. Y aquí, ¿qué puedo И hacer тогда también? здесь что будет Puedo abrir происходить? esta, Здесь cerrar может esta. открыться, здесь может закрыться. ¿Qué estoy haciendo? Что происходит? Estoy filtrando más. Я фильтрую больше. Sí. Да? Будет увеличиваться. Va a ser más grande. Va a ser más grande, entrará más sangre. То есть будет больше крови выходить. Sí. Да? Ok. Хорошо. Entonces, por ejemplo, Например, el óxido nítrico оксид натрия, lo que hace es vasodilatar Нет. esta arteriola aferente. он будет расширять и эту афферентную артериолу. El sistema nervioso simpático Симпатическая нервная tiene система tendencia a cerrar, имеет тенденцию к тому, чтобы hacer una закрывать vasoconstricción и приводить к de сосудосужению la arteria aferente. эфферентной артерии. ¿Sí? Да? ¿Qué conseguimos con el sistema nervioso? Чего мы можем добиться нервной системой? Aumentar la presión Можем dentro del увеличить glomérulo. давление внутри клубочка. Esto hace que haya más И это filtración, приведет к тому, что будет больше фильтрации, por tanto, más circulación a través de los поэтому túbulos. лучше кровообращение через трубки. ¿Sí? Y esto me И estimula это меня как el стимулирует. poder decidir, И o sea, тогда я sí. как могу решить, hay más líquido donde yo puedo decidir si quiero то есть будет больше объем captar agua жидкости, из o которого dejar я agua. могу выбрать, выхватить воду или нет. No sé si me he грубо говоря. explicado. Понимаете, что он имеет в виду? Si hay más volumen aquí Если dentro, здесь внутри больше объем, tengo más opciones у меня больше опций, выбора больше, из чего выбирать, да? de captar más agua. И я могу как больше воды взять. ¿Entendéis? Понимаете? Да. Por tanto, hay una tasa de filtración, Здесь есть уровень как бы определенной la фильтрации, cantidad de líquido que pasa por количество aquí, жидкости, которая проходит вот тут. y luego hay una tasa И de потом filtración есть уровень определенной de las moléculas фильтрации молекул, que pueden pasar o no. которые либо могут пройти, либо не могут ¿Sí? пройти. ¿Qué ocurre cuando esto se daña? Что происходит, если здесь повреждается что-то? Que luego hay moléculas Потом que молекулы, no deberían estar en la orina, которые не должны быть в que моче, las encontramos en la orina. они там будут, ¿Sí? То есть уже нарушено это. когда там повреждается. ¿Sí? ¿Qué no puede permitir el paso, el podocito? Что подоцит не должен пропускать? На самом деле. Bueno, los glóbulos rojos. Ну, красные тельца. ¿Sí? Los glóbulos rojos son las células más Красные pequeñas del cuerpo. тельца – это самые маленькие клетки в теле. ¿Sí? Hay algunos biólogos que no lo consideran células Есть даже биологи, которые не считают их клетками, porque no tienen núcleo, потому что у них нет tienen una ядра. función muy específica.
И у них функция очень специализированная. Son las más pequeñas И они самые y no маленькие. pasan por aquí. И они не проходят тут. Por tanto, no hay ninguna célula que Поэтому puede pasar a la orina. нет никакой клетки, которая должна пройти в мочу. ¿Qué es lo que tampoco puede Что traspasar? еще не может проходить? Протеина? Proteínas. Белок. ¿Sí? ¿Qué más? Что еще? Глюкоза. Глюкоза. Сахар. Azúcar. No puede pasar. Не может проходить? Но не должен. Но tiene que pasar, no debe que pasar. ¿Por qué no? Почему нет? Mira, Для mira, мозга mira, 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 mira. Смотри, смотри. Cuando entra la sangre aquí, Когда кровь вошла сюда, la primera filtración первая фильтрация, que hace, что делает? segrega Выделяет agua, воду, aminoácidos, аминокислоты. que son proteínas, pero son Это белки, но desmontadas, они как раз разделенные на части. cloro, potasio, sodio, Хлор, калий, натрий, glucosa. кальций, ¿Sí? Glucosa, ¿por qué? глюкоза. Почему? ¿Por qué es importante filtrar la glucosa? Почему важно отфильтровать глюкозу? Porque es tóxica Потому что para los она vasos. токсична Sí. для сосудов. Por tanto, si tengo exceso Поэтому, если у меня y no la puedo metabolizar, la voy a и я eliminar. не могу метаболизировать, я буду выводить. El problema viene cuando hay Проблема приходит тогда, когда en la orina. она в моче. ¿Por qué? Почему? Porque significa que el Потому что sistema это de, означает, что de recaptar otra система vez снова выхватывания, la которая glucosa está saturada. глюкозы, она как перенасыщена. ¿Sí? En los túbulos contorneados И в контурных proximales, трубках проксимальных. y no sé si en el distal, no me acuerdo Вот не ahora, помню точно, может быть и в pero sé дистальных. que hay dos Но sitios я знаю, что есть два en el места, sistema de recogida в donde se системе recapta la сбора, glucosa. где выхватывается глюкоза ¿Dónde se almacena? и где она En los складируется. capilares Капилляр, peritubulares. как около трубковый, Sí. да, Lo перитубулярный. usa el mismo parénquima, И используется та же паренхима, o va del riñón o va a sangre, и идет либо в почку, a либо la в sangre кровь, sistémica. в системную. ¿Sí? Pero si No. hay glucosa en la orina, Если есть глюкоза в моче, ¿qué nos está indicando? о чем нам это говорит? Que nos está recaptando Что не toda. выхватывается она вся. не ¿Por qué? собирается. Porque Почему? las zonas donde se Потому tiene que что recoger, зоны, где должно собираться, las zonas donde se tiene que зоны, recoger están где saturadas. должен быть сбор, они как перенасыщены. Vamos a decir que el riñón И puede давайте recaptar скажем, otra что vez почка может снова unos 20 собирать mililitros 20 o 20 миллилитров moléculas или de 20 glucosa. молекул глюкозы. Si pasan por el riñón Если 200, проходят через почку, как плоские, 200 por ejemplo, 200, например, constantemente, постоянно, estos 20 ya han saturado el эти sistema 20, они уже как перенасытили систему. y el exceso se orina. И тогда чрезмерное количество, он просто выписяется. ¿Sí? Да? Entonces, estamos aquí en las células mesangiales, Здесь ¿vale? мы сейчас с вами на мезонгиальных ¿Qué клетках. función tienen? Какая у них Reparar, функция? Восстанавливать, Que поддерживать será en la membrana selectiva, выборочную мембрану, función inmunológica функция иммунологическая y control и контроль de la función renal. функции почечной. ¿Sí? Да? Aquí vemos el Здесь túbulo мы contorneado видим distal, дистальную контурную трубку, ¿sí? Que justamente antes de ir al sistema которая colector перед тем, как пойти в собирательную систему, pasa por la zona проходит через зону del mesangio, мезангию, мезангия. células mesangiales. То есть мезонгиальные клетки, значит мезангии. ¿Sí? ¿Y qué hay aquí? И что Hay есть тут entre el между, túbulo между y el трубкой mesangio и мезангией? unas células Есть клетки, especializadas en comunicar todo которые esto, специализируются Sí. на том, чтобы соединить a все informar тут. a las То есть células должны del сформировать aparato клетки yuxtaglomerular. юкстагlomerулярного ¿Qué hay que аппарата. И что должно происходить? ¿Qué hay que hacer? Pues Что должно происходить? vamos a captar más agua, Будет vamos a выхватываться больше воды segregar más и sodio. будет Al revés. вырабатываться Sí. больше натрия. ¿Se И entiende наоборот. Это понятно? Esto es la función renal. Это функция почек. Aquí ocurre. Вот здесь это происходит. ¿Sí? Да? ¿Alguna duda sobre esto? Есть какие-то сомнения по этому поводу? Aquí tenéis un esquema, Здесь у вас есть схема ¿sí? De lo que entra y sale en cada того, что segmento. входит и выходит из каждого сегмента. ¿Sí? Да? Tenemos
У нас cápsula de Bowman, есть капсула Боумана, túbulo contorneado контурная proximal. трубка проксимальная. ¿Sí? Ya veis todo lo que hay. Видите все то, что Bicarbonato, есть тут? Бикарбонат, agua, glucosa, вода, aminoácidos, глюкоза, аминокислота, Sodio, potasio, todo esto. натрий, калий. Entonces, tenemos la asa de То Henle. есть у нас петля Генлия, ¿Sí? Esto es corteza, кора, esto es Это. médula. ¿Da? мозговая часть, да? ¿Sí o no? Да или нет? Vale. Luego que tenemos Потом у нас la asa что? de Henle, Петля Генлия, una zona ancha. зона Una широкая, zona estrecha. зона узкая. Aquí vemos, ¿no? Como Здесь мы видим, en la как primera porción на первой части lo que más recapta то, es что agua. больше всего выхватывается, это вода, Y en la zona ascendente, а на minerales. следующей зоне минералы. Sí, magnesio, calcio, sodio, Магний, кальций, Sí. натрий todo esto. и так далее. Luego, ¿qué tenemos? О том, что у нас El есть túbulo contorneado distal. контурная дистальная трубка. Este túbulo contorneado Эта контурная трубка, se ubica она al располагается lado del glomérulo. рядышком с клубочком, Con estas células mesengiales чтобы вот эти клеточки мезонгиальные poder hacer un control могли de la контролировать orina y la sangre, мочу ¿no? и кровь. Vamos a decir que está aquí. То есть они вот тут. Y justamente aquí И вот непосредственно analiza en sangre, анализируют las кровь, hormonas. гормоны, ¿sí? Importantes para el control важные de los для líquidos, контроля жидкостей, ¿sí? Antidiurética, антидиуретический, que es la aldosterona, que se relaciona альдостерон. con los otros órganos Это то, что будет связано с другими органами. y luego sí que И ya потом se va por el tubo colector уже hasta идет в собирательную los трубку, cálices menores. пока не дойдет до малых cálices чашечек, потом mayores. большие Sí. чашечки. Aquí en esta parte final Здесь, в этой конечной es части, donde именно здесь, el tubo contorneado pasa контурная трубка por проходит cerca del glomérulo недалеко от клубочка. y es donde los diferentes órganos se hablan. И именно здесь разговаривают Sí. органы. Por ejemplo, el Например. sistema renina, Система ренина, angiotensina, ангиотензина, aldosterona альдостерона. es el sistema de Это та control de система, presión которая контроля y de давления, líquidos, ¿sí? Porque жидкостей. estas dos funciones están relacionadas. Потому что estas dos ¿qué? Funciones están Эти две relacionadas. функции, они связаны, да? ¿Cómo lo hace? И как это происходит? El riñón, Почка, cuando pasa когда en esta zona, проходит вот в ¿sí? этой que está зоне, aquí, которая analiza y, dice, y si falta анализирует. И если есть недостаток volumen o presión, объема или давления, segrega renina. выделяется ренин. Esta renina tendrá que Этот viajar ренин потом должен a будет otro sitio, попутешествовать в другое место, por ejemplo el pulmón, например, в легкое, donde se va a activar где y va a активизируют formar la и angiotensina 1. сформируют ангиотензин-1. Luego tendrá que ir al А hígado потом ему придется пойти к y печени. hacer otro и cambio. сделать ¿sí? еще одно изменение. Todo esto para explicar que el cuerpo Для realmente того, чтобы объяснить вам, что тело ¿sí? на самом hace деле unas cascadas moleculares делает огромное количество Sí. молекулярных таких y se водопадов. va relacionando en diferentes И puntos para они poder будут в различных местах для того, чтобы subir o bajar могло подниматься или опускаться la presión. давление. ¿vale? Да? ¿Entiende? Vamos a meternos en el uréter. Мы И la vejiga. переходим к теме мочевого пузыря и мочеточника. ¿Ok? Окей? ¿Cuántos uréteres tenemos? Сколько у нас мочеточников? Два. Dos. Dos. ¿Cuántas uretras tenemos? Сколько у нас мочеточников? Да у женщины одна, Да, у мужчины да. 4. Уретерес. ¿Uréteres cuántos tenemos? Мочеточников. Не в этих, не... Значит, два же от почки к... Dos. Денте. Uréter. En español es uréteres. Entonces, ¿quieres preguntar ureter o uretra? Estoy preguntando las dos. Primero una y luego la otra. ¿Cuántos uréteres tenemos? Значит, 3. От почки. Если все, значит 3. Tres, entonces. Si todos, entonces tres. No, uréteres. Нет, мочеточники. Dos. Два. Что вы нас путаете? Dos es solo la media. Лево и право. Два. Посередине. ¿Sí? ¿Cuántas uretras? Трас. Сколько у нас уретер? 4 женщины. Una. Una de mujer y cuatro de hombre. Я же сказала. Elena dice.
Vale, a ver. Hay una en la mujer Одна у женщины y una en и el hombre. одна у мужчины. Pero la del Но hombre es просто у мужчины tan larga, она настолько длинная, такая длинная, que la podemos dividir en что мы varios. ее можем разделить на 5 части. сантиметров. Si eres de África, Значит, правильно. Depende del origen. Зависит de la от raza. происхождения, от расы. ¿Sí? ¿Qué ocurre en el... Vamos al uréter. Давайте Vamos a los uréteres. поговорим про мочеточники. Los uréteres van a pasar por la parte posterior Мочеточники будут de la cabeza проходить abdominal, по задней части ¿sí? брюшного Y полости. forman varias zonas de riesgo, Формируют различные зоны риска, unas anatómicas, анатомические, unos estrechamientos там, где anatómicos, будет анатомическое сужение. aquí arriba, Вот здесь, например, la salida. сверху, там, где место выхода. en el paso por encima de la arteria, Также, где будет Ilíaca. проходить над артерией Sí. ahí подвздошной. también puede haber una Там zona de тоже riesgo. может быть зона риска. Y la tercera es en la И entrada en la третье – vejiga. это место входа в мочевой пузырь. ¿Sí? Да? Estas entradas suelen ser las zonas donde se puede Eva. obstruir. Обычно те зоны, где может возникать обструкция. ¿Sí? Да? Muy bien. Отлично. еще раз надо. Otra vez, otra vez. Sí, el uréter a nivel anatómico Мочеточник на Hay unas анатомическом zonas уровне. У него que есть son más зоны, estrechas, которые будут более узкие. ¿vale? Por posibles zonas donde se puede Возможные зоны, generar una где estenosis может возникать стеноз mecánica в механическом плане o por obstrucción. или из-за обструкции. Sí, por una piedra. Из-за ¿Dónde камешка. son? Да, где именно эти зоны Al располагаются? principio, В el начале, uréter, там, где мочеточник. la pelvis renal, que se Помните, estrecha лоханка, которая узкая, y forma una zona muy и estrecha. потом там очень узкая зона такая формируется. Aquí, Вот тут arriba. она, сверху. Luego, ¿dónde? Потом где? En su cruce a nivel Там, где anterior перекрест впереди de la arteria ilíaca. с артерией Sí. подвздошной. Y el tercero, И третье Es место, aquí, en la это entrada. вот тут, там, где вход, ¿sí? En la vejiga. да, в мочевой пузырь. А что там 4 отмечено? ¿Y por qué ahí se pone 4? Ahora te lo explico. Сейчас объясню. Porque aquí Потому что hay здесь una zona есть importante, важная зона. ¿sí? Vena Здесь вена, ovárica, arteria яичниковая, ovárica да, o vena y arteria или вена testicular, и артерия donde hay un яичковая, cruce, где будет перекрест, ¿sí? Y pasan esas por delante. и они проходят вот тут впереди. Si hubiera, por ejemplo, Если бы, например, unas varices, если есть варикоз, podría ser, por ejemplo, Тогда, una например, zona здесь donde también это podría haber una pequeña также obstrucción, может быть зоны, где возможна небольшая porque hay un обструкция. cruce. Потому что там место перекреста. En cambio, por ejemplo, aquí no. А здесь, например, нет. ¿Sí? Aquí en principio no Потому что cruza здесь con ningún otro conducto. изначально нету перекреста никакого канала с другим каналом. ¿Entendéis? Cuando hay un cruce, Понимаете? То есть если есть de dos какой-то перекрест conductos, двух каналов, ¿sí? Pues ahí puede haber там может una быть posible causa возможная причина de obstrucción. обструкции. ¿Sí? Да? Ya lo hemos dicho, И el мы с вами uréter говорили, что мочеточник tiene ¿cuántas capas? сколько слоев имеет? 3. Que son Это слои какие? Мускуляр, эндометрио, эндотелио. Я уже в другую тему пошла. Ну, наружный там фасция. se llama urotelio, Уротелий. que es el endotelio, Это эндотелий, да? la capa muscular Мышечный слой y la fascial. и ¿Sí? фасциальный. En el cuerpo siempre se sigue las Телек mismas. все всегда идет по одним и тем же. A nivel muscular На мышечном уровне encontramos, al igual que por у ejemplo el нас tubo digestivo, точно так же, как в пищеварительной трубке, fibras circulares, есть круговые fibras волокна longitudinales. и продольные ¿sí? волокна. Muy importante como veremos en la uretra. Очень важно это, как мы увидим с вами именно на мочеточнике. Aquí no tanto, que también tienen su función, Здесь не настолько сильно, хотя тоже есть своя функция. pero parte No. del control de la micción Частично контроль над ¿sí? мочеиспусканием se va a ejercer en estas Будет fibras longitudinales de la uretra. происходить благодаря Sí. вот этим продольным волокнам уретры. Hago una pregunta. Вопрос. La uretra Уретра y los uréters и ¿ves? мочеточники, son muy parecidos. они очень ¿sí? похожи. Entonces la vejiga
Тогда мочевой пузырь, ¿cuántas capas va a tener? сколько будет у него слоев? Тоже. También tres. Exactamente. Именно так. ¿Sí? ¿Se entiende o no? То есть принцип Al понятен, final да? То es есть el mismo principio, один и тот же принцип, pero se ha especializado en cada просто zona. в каждой зоне Sí. своя специализация. Donde necesito un reservorio, Если мне нужен me ensancho. резервуар, я там сделаю Sí. шире. Tengo una capa muscular más Если у меня, potente то есть там у меня para будет poder мышечный adaptarme. слой более мощный для того, чтобы я мог адаптироваться. ¿Entendéis esto? Понимаете этот принцип? Es el mismo principio. Тот же принцип. Bueno, aquí vemos, ¿qué sería esto? Что это такое? El Лапарис виналь и хенчужа. el jengibre. ¿Qué me parece? ¿Eh? Да, похоже. ¿Sí? Aquí hemos quitado el parénquima renal. Здесь мы удалили почечную паренхиму. Solo vemos los cálices mayores, Мы видим только большие Perdón, cálices чашечки, menores. простите, маленькие чашечки, cálices mayores большие y la pelvis renal. и лоханка. Todo esto sería, Всё tiene вот las tres это capas. имеет в себе три Por слоя. tanto, tiene capacidad contráctil. Здесь есть способность к сокращению. ¿Ok? Окей. Vamos a ver las relaciones. Давайте поговорим про взаимосвязи. El uréter Мочеточник, es largo. он длинный. Por tanto, en toda su Поэтому trayectoria по всей своей траектории habrá pues будет, mucha anatomía que estudiar то aquí. есть там много анатомических моментов. Y diferencias И en sexo. разница в зависимости от пола. ¿Por qué? Porque hacia dónde se dirige el uréter. Потому что куда направляется мочеточник? Мочевой пузырь. А la vejiga. ¿Y dónde se encuentra la А vejiga? где располагается мочевой пузырь? Возле матки. Cerca del útero. Если по женщине. Hay como los trozos más estrechos ahí. А где кишечник, да? Там в области. ¿Dónde ubicaríais la vejiga? Располагается мочевой. А, En la pelvis menor. En la pelvis menor. В малом ¿Te lo he dicho? тазу. Кто сказал? Muy bien. Отлично. No es lo mismo la pelvis mayor Есть que la pelvis разница. menor. Да, это ¿Por большой qué? таз или малый таз. Почему? Por la presión. Por la presión, Давление. por la inclinación. Затем и наклона. Sí. Да? ¿Lo sabéis esto o no? Вы помните, знаете это, да? Да, и у женщин, и у мужчин. Y las mujeres y los hombres también. Sí, sí. Sí, sí, la vejiga está en los hombres y las mujeres en el mismo sitio. Las relaciones que tendrá alrededor van a ser un poquito То diferentes. есть, грубо говоря, взаимосвязи, которые будут вокруг, будут чуть отличаться у Muy мужчин и bien, у la женщин. vejiga está en la pelvis То menor. есть, мочевой пузырь, он в ¿Qué малом más? тазу. ¿Dónde la vamos a buscar? Что еще? Где мы будем его искать? ¿Qué ha dicho? Por detrás de la sínfisis púbica. Muy bien. Вот, Entonces, vamos a buscarlo aquí. entonces, Так вот, el uréter, мочеточник, ¿los riñones dónde están? почки, они где? ¿Delante o detrás? Спереди или сзади? Por detrás. Muy bien. ¿Y la vejiga dónde está? Мочевой где? Спереди. Mi hijo una vez me Мой сын preguntó, меня когда-то спросил. le estaba dando yo la chapa Я его ругал, y me dice, a ver, и он говорит, si el estómago está delante если желудок спереди, y los riñones están а atrás, почки сзади, ¿por qué meamos por delante y cagamos por atrás? почему мы писаем спереди, а какаем сзади? Логично. Верная логика, ¿Sí o no? Сколько ему лет? ¿Cuántos años tiene? 9. 9. Молодец, будущий врач. Футур доктор. Генетик. Он всегда может спросить Тони. ¿Es bueno o no es bueno? Это хорошо или не хорошо? Ahí dije, chapó. Я говорю, ну блин, ну правда, не поспоришь же. ¿Sí o no? Да или нет? Да, логично. Ya está bueno porque Tiene lógica, sí. ya está bueno. Entonces, Так вот, los riñones están atrás, почки они los сзади. uretes van a bajar por la parte Мочеточники posterior будут опускаться по задней части. y a nivel del И sacro, на уровне креста, una vez han pasado la как arteria только ilíaca, они прошли подвздошную артерию, tendrán que avanzar они должны hasta la будут vejiga, a идти nivel anterior. вперед по направлению к мочевому. Да? ¿Qué vemos aquí? Что мы видим вот тут? ¿Hombre o mujer? Мужчина или женщина? Hombre. Ну, простата
там нету. No hay próstata. ¿Y esto? Hay. Почему это? А как понять, что это? Ну, ¿Cómo se puede я не вижу, entender что que es это. próstata? No sabe qué es próstata. Sí que se ve. Как это видно? Видно. Почему все молчат, если видно? Entonces, ¿por qué Послушай, перед nadie dice nada? Alguien sí que lo ha dicho. Кто-то сказал. Alguien sí que lo ha dicho, digo, ha dicho próstata. Кто-то сказал простата, я просто... Я сказал, про простату и там всегда узкий, более узкий таз. Y siempre la pelvis está como un poco más estrecha. Непонятно. Sí, bueno, pero aquí la mujer, la pelvis es más ancha, el hombre más estrecha. Sí, sí. Aquí no lo vemos. Aquí no lo vemos. На этой картинке мы же этого не можем увидеть. Да, это мужчина. ¿Hombre o mujer? Hombre. Мужчина, точно? ¿Quién dice que es hombre? Кто скажет, что это мужчина? ¿Quién más? Кто еще? Кто-то еще? Has tenido poco éxito, ¿eh? Что-то не очень успешно. Ну, на самом деле там ничего не понятно. Вот внизу непонятно, что. Es que no Понятно? se entiende nada. Мочевого пузыря нету, матки нет. ¿Cómo? No que no se tenemos entiende? ningún pero ni la vejiga. Человек. Вот это мочевой пузырь там? Внизу вот это. Es la vejiga, ok, рисовала. ¿La vejiga dónde está? Где у нас? Alguien lo ha dicho por ahí. Por delante. Sí, por delante de algo, por detrás de otra cosa, eso seguro. Он спереди чего-то и сзади чего-то, это точно. Por detrás del hueso púbico. Del pubis, muy bien. Ну, Entonces, Тогда esto es la vejiga, это мочевой. ¿sí o no? Да или нет? ¿Dónde se encuentra la próstata? Где располагается Так, а предстательная железа? Por debajo de la Muy bien, entonces ¿qué es? Отлично, тогда что это такое? Женщина. Значит, мужчина. Mujer, hombre. A ver, si esto fuera la próstata, Ребят, если бы это была простата, eso está detrás de la vejiga. оно же сейчас здесь Mira, за мочевой. mira. Смотрите, Aquí había la síntesis del pubis. тут у нас лобковый симфиз, Aquí tienes la vejiga. тут мочевой. Aquí que tenemos el Тут útero, что, матка, el recto прямая кишка y el sacro. и крестец. ¿Sí o no? Да или нет? Простата была бы ниже, правильно? Entonces próstata tiene que estar más bajo. Estaría más bajo. Aquí no se ve. Там были бы яйца. Si esto fuera la vejiga, la Если próstata это мочевой, то простата está justo debajo. вот прям под ним. Sí, ya lo dijimos Мы говорили с вами. en la В embriología. эмбриологии, да? ¿De qué tejido se forma la Из próstata? какой ткани формируется предстательная железа? Мышечная? Мускуlar? Нет? De algún tejido. Yo veo que lo tienes claro, dímelo. Я вижу, что тебе понятно, просто скажи мне. Еще раз. Otra Vale, vale, tenéis tres opciones. У вас три опции. Hay tres tejidos embrionarios. Три эмбриональных ткани. La pro- Buscamos la próstata. La próstata, ¿de qué tejido se forma? Из какой ткани формируется предстательная железа. И желательно по очереди кто-то один, потому что я все равно не разбираю, когда вы говорите все вместе. Из нефрального канала. Del conducto mesonéfrico. Porque es hombre, ¿no? Это потому что это мужчина? Да. Нет, это про формирование. Нет. No. No. Это про определение пола. A ver, Tú has mostrado la foto y has mostrado ahí había algo amarillo y después de este amarillo ha formado el próstata. ¿y el amarillo qué suele ser? Что такое желтенькое? Я забыла слово. А olvidado la palabra. Quítale el diploma. Mira, mira. Endodermo. Ahora sí. Endodermo. Porque es amarillo. Потому что желтенькое. Матка из двух мочеточников формируется. Pero el útero está formado de dos uréteres. ¿El útero? Матка сформировалась из двух Está formado. мочеточников. Ты говоришь про пол. Prueba de vuelta. Верни диплом. Estamos espesos ya, ¿eh? Уже прям туго идет, да? A ver. Vamos a aterrizar todo esto. Давайте еще.
El útero матка se formaba формируется del conducto из канала paramesonéfrico. парамезонефрика. ¿Sí? А простата из мезонефрального. No. Нет, El conducto mesonéfrico канал мезонефральный. formaba el conducto Он формирует канал deferente. семявыносящий. ¿Sí? Да? ¿Cuántas glándulas tiene el hombre? Сколько желез у мужчины? Próstata. Предстательная. ¿Qué más? Что еще там есть? Testículos. Вообще в общем организме или что? ¿Sí? Hablamos en general en el cuerpo. No. Estamos en el sistema urogenital. Не, ну мы же говорим про мочеполовую систему. No nos vamos a liar más. Не надо уходить сильно далеко. En el sistema genital В половой del hombre, системе у ¿cuántas мужчины glándulas hay? Сколько там Testículos, желез? testículos, próstata. И предстательная. ¿Y qué más? Что еще? Так он уже сказал. Vale, va, voy a ponerlo. Мужском уже предстательная яичко. Только жесть. Тестикулы. И тестостерон. Яички, точки. Че, надпочечники относятся или не относятся? Не, ну в Слушай, случае... Рейналя Сиона, ¿Hombre o mujer? Женщина. мужчина или женщина? Женщина. Ой, только если нет были свидания, но так нет. Está claro que es más bonita la mujer, ¿eh? Las cosas como sean. Está claro que es la mujer? Que es más bonita la mujer. Правда, понятно, что женщина A ver. красивее, правда? Aquí vemos Смотрите, el testículo como ha bajado. здесь мы видим, как опустилось яичко. ¿Sí? No sé si lo veis, ¿eh? Не знаю, видно ли вам Aquí se достаточно veía el хорошо, conducto но здесь у нас канал paramesonéfrico. парамезонефральный, que se ha deshecho. который уже как раз ¿Vale? появился. Видите? ¿Qué vemos aquí? Что мы видим еще? Vemos la vejiga, Мы видим мочевой пузырь, la мы próstata, видим предстательную железу, el testículo, яичко, мы el видим conducto deferente, канал se семявыносящий, cruza. который, видите, перекрещивается. El conducto deferente, Канал семявыносящий, Cuando llega a la когда próstata, он доходит до предстательной ¿qué железы, forma? что здесь las формируется? vesículas seminales. Семенные пузырьки. Yo dije, Я говорил, что las vesículas seminales se семенные forman, пузырьки, они формируются al igual que el conducto так же, deferente, как del семявыносящий sistema проток mesonéfrico. из мезонефральной системы. La próstata Простата, se forma del она endodermo формируется из эндодермы. y ahí es donde se conecta todo. И там все соединяется. Да? Entonces, Так вот. la próstata Предстательная форма железа формируется эндодерма. из эндодермы. Entonces, podemos decir que el uréter Мы можем сказать с вами, что мочеточник tiene varias porciones. имеет различные части. Una porción lumbar, Поясничная, una porción pélvica, тазовая, ¿sí? La porción часть lumbar поясничная tiene una inervación имеет иннервацию superior, верхнюю. lo que estábamos viendo por la mañana. То, что мы сегодня Sí. утром рассматривали. Origen Происхождение simpático, симпатическое, parasimpático. парасимпатическое, Parasimpático vago, парасимпатическое блуждающий, simpático, симпатическое, troncos simpáticos, симпатические стволы. que van a formar los которые ganglios сформируют celíacos. ганглии черные. Uréter Мочеточник, pélvico, тазовый, tendremos у otro нас sistema. здесь будет другая ¿Sí? система. Plexo hipogástrico, Будет Сакро. подчленное, сплетение крестец, Será parasimpático. креста, и это будет парасимпатическое. ¿sí? Да? Hay un cambio ahí. То есть здесь есть смена. Entonces, el Сакро. uréter en esta В porción этой части no habrá мочеточник. diferencias entre el hombre y la mujer. Здесь он не отличается от мужчины. En la и zona женщины. pélvica sí. А в тазовой зоне уже отличается. ¿Por qué? Почему? Porque el útero Потому что матка, ¿sí? está envuelto en un tejido, она покрыта тканью, ¿sí? que es un repliegue de peritoneo, и это как складка ¿sí? y брюшины. forma И здесь lo que se llama формируется ligamento ancho. то, что мы называем широкой ¿sí? связкой. El peritoneo en la zona pélvica Брюшина в no тазовой puede ser зоне, igual. она не en el hombre может que en la быть mujer. такой же у мужчины, как Sí. у женщины. El hombre Да? tenemos У vejiga, мужчины у нас есть мочевой, se forma un fondo de saco формируется дно мешка y ya la empieza el recto. и покрывает сверху прямая. En la mujer tenemos dos У женщины fondos de saco.
У женщин два дна мешка. Uno anterior más pequeño, Один передний более маленький un posterior, и задний. el fondo de saco de Douglas, Там дно мешка Más profundo. Дугласа, оно более Sí. глубокое. y será entre estos dos И между вот этими двумя pliegues складками, que se forma el ligamento ancho. где формируется широкая ¿Qué pasa связка, por el ligamento ancho? что проходит через широкую связку? La nutrición para el útero Питание для матки. y lateralmente pasará В латеральном плане будет проходить este uréter. мочеточник. Sí, el ligamento ancho recubre, Широкая связка, она Sí. покрывает va a recubrir el uréter. мочеточник. Sí. Да? ¿Qué ocurre en la mujer? Что происходит с женщиной? Varias cosas a nivel del sistema На urogenital. уровне мочеполовой системы могут происходить различные вещи. Estas diferencias anatómicas a nivel del peritoneo. Это анатомические отличия на уровне брюшины. Un órgano Один muy орган, vivo, который очень muy живой, cambiante, который очень подвержен изменениям, y un sistema ligamentoso и que lo связочная aguanta, система, которая его держит, y un suelo pélvico и abierto. тазовое дно, которое Sí. открыто. ¿Qué contribuye todo esto? К чему приводит все это? Чему A que способствует? la К тому, estática что статика de la pelvis таза, es dependiente она зависит de que todo este sistema funcione от того, correctamente. чтобы вся эта система правильно Sí. функционировала. Esto es la diferencia que hay entre el hombre y Это la mujer. та и разница, которая есть между мужчиной и женщиной. ¿Entendéis o no? Понимаете или нет? Hay una diferencia importante. Есть важное различие. La estática de la pelvis Статика таза depende зависит de una buena от funcionalidad de estos хорошей ligamentos функциональности этих связок y órganos internos. и внутренних органов. Si tiene Да? inflamación del útero, То есть, если есть воспаление me матки, cambia la postura. у меня поменяется осанка. ¿Sí? Porque la pelvis sabéis que es una Потому zona что de вы знаете, что таз cruce de это зона, fuerzas. где перекрещиваются силы. La modificación de la И pelvis изменение таза modifica поменяет las otras другие cavidades. полости. ¿Sí? Да? ¿Se entiende esto? Это понятно? Проблема с энурезом у детьми El и descanso es детей muy profundo. чаще всего это не эта проблема, а то, что они Y hay крепко спят. que aprender, ¿no? И тут же процесс еще обучения, им надо Esto requiere a научиться. veces tiempo. И иногда на это нужно время. ¿Sí? Si el problema es Если проблема mecánico, механическая, ¿qué trabajarías? с чем бы ты Bueno, работала? primero tenemos que buscar el то есть origen, сначала бы ты нашла Yo происхождение. trabajaría en el sistema de soporte de la vejiga, Тогда бы ты работала с системой, podríamos которая trabajar el sistema, поддерживает todo lo que es el uréter en su мочевой paso, и с мочеточником по его пути прохождения. con abdominal, Брюшная зона. habría que ver, pero То есть, надо смотреть. sí. Hay técnicas, ¿eh? Но есть техники для этого, на самом деле. claro, veremos. С мочевым вы еще увидите, он не будет José, que termina el показывать. examen, va a dar técnicas de vejiga y próstata. Косе закончит экзамен техниками мочевого и простаты. ¿Alguna voluntaria? Есть добровольцы? Я могу показать техники, если нужно. Если есть добровольцы. По демонстративе. Я откуда знаешь? Проходила я. Я на Кипр ездила, я знаю. Она интуитивна. Она подписана на мой грамм. Bueno, un poquito de útero. Esto que veríamos aquí. То, что мы видим вот тут, Antes estábamos viendo, ahora vemos una mujer, ¿no? мы с вами ранее говорили, что мы видели женщину. En la mujer, Ну, женщина. las vísceras subperitoneales. А внутренние органы, которые под En el брюшиной, hombre encontramos tres. их три. Por delante la vejiga, Спереди это por мочевой, detrás la cabeza del útero, сзади это головка que suele estar матки, inclinada, которая слегка acostada наклонена. encima de la vejiga. Она как лежит на Lo мочевом. tenemos, el útero tiene una Вы ligera увидите еще. У anteversión матки небольшая антиверсия, fisiológica физиологическая, не патологическая, это важный y момент. luego por detrás pues, И veríamos, сзади por supuesto, el rey. у нас, естественно, прямая кишка. ¿Vale? La última porción del Последняя digestivo. часть пищеварительной трубки. Todo esto, un segundito, Все вот это, секунду, todo esto que recubre, то, что покрывает, ¿qué sería? это что Esta такое? capa de aquí, Вот этот слой, esta capa, вот этот слой. más blanquecino, ¿qué sería? Это fascia. La fascia de... Нет, это висцеральная. Visceral, parietal, y... nombre y apellido, ¿sí? Ya lo habéis, ¿vale?
fascia. Vamos a quitar nombres. Название. Que recubre todo el sistema digestivo. Что покрывает всю пищеварительную систему? El peritoneo. Entonces, el peritoneo, Брюшина. en estas vísceras, ¿qué hace? На этих органах что Se делает? apoya Она опирается y tapa. и как закрывает. El peritoneo tapa las vísceras genitales. Ага, брюшина, она как закрывает половые органы. Por eso que decimos que son órganos subperitoneales. Поэтому мы говорим, что это органы, которые как ¿Veis подбрюшинные. que todo esto recubre por encima? Видите, ¿Veis? что оно как сверху все покрывает? ¿Veis que recubre todo? Видите? Entonces recubre tanto Покрывает как útero como матку, ovario, как como и trompa, яичники, и vejiga. трубы, мочевой. Lo reconocemos como los órganos subperitoneales. Это органы Porque el подбрюшинные, peritoneo los recubre. поскольку их покрывает Al брюшина. igual que recubre esto, Точно recubre так же todo lo que sería la zona покрывает ligamentosa. связочную зону. Estos зону. tres ligamentos, Смотрите, вот эти три связки. que serían cuáles, Это что за связки? sobre todo el del medio. Особенно та, которая посерединке. Это синтезис кубика. Muy bien, sí, pero esto es la síntesis pública. Это лобковый ¿Y синтез. esto qué sería? А это что? Eso sube hacia arriba. Оно поднимается вверх. Es el uracum. Уракус. Uraco Да. o vesical, sobre todo el central, que es el uraco. Центральная пузырная связка или же Ya lo уракус. veremos más al frente, como todo el peritoneo también adhiere la víscera a la Мы pared. также увидим, как прикрепляет орган к стене Todas las vísceras peritoneales, брюшина. subperitoneales, То есть все органы подбрюшинные, ancladas они как прикреплены a las к paredes, стенкам, especialmente el útero. особенно матка. El útero tiene Матка ligamentos имеет que связки. son repliegues del propio Это peritoneo, складки самой la брюшины, cual lo ata por которая delante, крепит спереди, lateralmente, по бокам, posteriormente. сзади. Vale, que lo veremos cuando lleguemos al útero. Когда мы дойдем до матки, вы увидите более детально. Ok, entonces, ¿qué vemos Хорошо. aquí? Что мы видим тут? Vemos el mismo corte Видим femenino, тот же срез pero ahora lo vemos женский. desde atrás. И сейчас мы видим его сзади. ¿Esto qué sería? ¿La cara Это что anterior такое? Это передняя o поверхность posterior del útero? или задняя поверхность матки? Это задний posterior. Es posterior. Es la cara posterior Задняя que поверхность. hemos separado del sigmoide. Здесь мы отделили сигмовидную. Aquí qué hueso habría? Здесь какая кость была? Крестец. El Эльсакро. hueso sacro y por delante. Крестец, а спереди Hipófisis público. Se nos ubicamos todos. Да, то есть мы понимаем, где El мы. anillo pélvico, Да, тазовое el кольцо sacro por detrás. и крестец сзади. ¿Sí? Да, Да. Eso queda claro, muy bien. это всем понятно. Entonces, Хорошо. vemos el cuerpo del Мы útero видим тело матки, recubierto por sus dos trompas которое покрывается двумя трубами, y anclados sus и ovarios здесь крепятся a través яичники del ligamento через связку, propio del ovario. собственную яичника. ¿Eso se entiende? Это понятно? Ok. Прекрасно. Todo el tejido amarillo que hay Вся alrededor, желтенькая ткань, которая есть вокруг, ¿qué sería? это что такое? Лигаментус. Otra vez. А, он имеет в виду покрытие фасция. Es la fascia, El otro era amargo, pero suelo pélvico, el peritoneo. брюшина. Ya te había dicho fascia, he dicho, ¿cómo que fascia? Peritoneo. Брюшина, не фасcia, брюшина. El peritoneo, ¿sí? Брюшина. Ok. Хорошо. ¿Se entiende, sí? Это понимаете? Entonces, el peritoneo Брюшина. es como se refracta, Видите, как она отзеркаливает, вот так вот и покрывает ¿sí? Cubre el útero матку y lo ancla и прикрепляет ее вот так lateralmente в латеральном плане по a través de los бокам ligamentos anchos через широкие связки, que nos interesarán. которые для нас ¿Por интересны. qué? Почему? Si veis todo este Потому что, pedículo, если вы посмотрите на вот эту ножку, todo el pedículo вся vascular que entra, васкулярная ножка, которая входит, ¿lo veis? видите, ¿Hacia dónde entra? куда, куда она входит? Para llegar al útero, Для того, чтобы дойти до матки, para llegar aquí, для того, чтобы дойти сюда, ¿por dónde pasa? через что проходит она? Через тазовую полость.
por eso ilíaco. Кто еще раз, пожалуйста. Repite la pregunta. Esto, Вот это. para llegar aquí, Для того, чтобы дойти сюда, ¿por dónde está pasando? через что проходит? Por Через перитонеум, через Entonces, брюшину. una característica muy vital Поэтому характеристика очень es важная. que todo lo que sería el paquete vasculo-nervioso Все, que tenemos en el útero, является васкулярно-нервным пакетом и связано с маткой, sí, tanto как vasculares que provienen de las arterias y venas ciliacas, так то, что идет от подвздошных артерий и вен, ¿sí? Como los ováricos Да. más arriba que veremos, и те, что будут сверху, это более те, которые яичниковые, tienen que pasar они все равно должны будут por пройти dentro de все estas dos capas de внутри peritoneo. этих двух слоев брюшины. El peritoneo Брюшина, sirve como una especie de она будет как брюжейка, fascia, фасцией, dejando pasar todo el pedículo и vascular через hacia el нее órgano. будет проходить вся вот эта вот ножка, которая будет идти к органу. ¿Por qué nos interesa esto? Почему нам это интересно? Porque nosotros podemos Потому что мы trabajar el peritoneo, можем работать с брюшиной, porque dijimos потому что мы говорили allá por el año 1800, cuando empezamos a estudiar, в том, в 1800 каком-то году, когда мы начали с вами изучать пасторальную, que el peritoneo мы говорили, что брюшина está inervado иннервируется, y tiene и propiedades есть у нее свойства механорецептора. Да, механорецептора. Entonces, nosotros nos interesa Поэтому это нам это интересно, trabajar потому что мы можем laterales, работать с латеральными podemos стенками, trabajar los мы anclajes можем работать peritoneales с местами прикрепления para брюшины, ayudar a la víscera que tenga mejor vascularización del... для того, чтобы у органа было лучше кровоснабжение. ¿Entiendes esto? Это понятно? Отлично. Eso es Pregunta. Y después... А потом, Vale, vamos. este peritoneo, ¿con qué se inerva? La inervación ¿En serio? del peritoneo. Eso en serio. ¿Quién inerva el peritoneo? Кто будет иннервировать брюшину? Si supieran, no te preguntaría. No, es buena pregunta. Ладно, En вопрос este punto de хороший. aquí В этом месте тут hay dos inervaciones diferentes. есть две разных иннервации. Vale, porque aquí veremos todo el plexo hipogástrico. Здесь мы видим все сплетение подчревное. Es un momento lo veremos, ¿sí? Но мы чуть дойдем еще до Vale, этого. pero bueno, sí, es buena pregunta. Но это хороший вопрос. Ok, pues al siguiente, Ferran. Vale, ¿qué vemos aquí? То, что мы видим тут, Lo mismo, ¿no? то же самое, да? ¿Qué es esto blanco? Что вот это такое El que me diga белое? fascia no aprueba nunca. Тот, кто скажет мне сейчас слово фасция, никогда не сдаст экзамен. Эль перитонео. Joder, por fin, me ha Наконец. costado. ¿Qué Тяжело vemos aquí? дошло, правда? Las capas. Какой смелый, 9 жизней, наверное. Может позволить себе. Вот скажешь мне фасция на экзамене. Esto como que en práctico me llega el vaho. ¿Sí? Так вот, Entonces, vemos la fascia, мы видим фасцию, la fascia y ves todo el pedículo и vascular, вы ¿ves? видите всю васкулярную ножку, Que se да? mete por dentro de la fascia Как она внутри этой y forma фасции. un Да? plexo И здесь формируется сплетение arteriovenoso súper rico. артериовенозное, очень De богатое. hecho, pensar que el útero se lleva en la mujer, Матка у creo que es un женщины 20% de sangre, creo, durante la fase activa. во время фазы активной где-то 20% крови в себе несет. Es normal que cuando perdáis sangre durante la menstruación tengáis una debilidad brutal, unos estados que es normal que durante los periodos de menstruación perdáis sangre y estéis como tan decaídas. Поэтому это объяснимо, что когда в цикле идет потеря крови, настолько ощущение усталости у женщин. Vemos la trompa, Так вот, мы видим трубку, su porción terminal en las fimbrias, в ее сухожильной части есть фимбрии, y esto sería ¿qué? а это что? El ovario. Яичник. Muy bien, ¿derecho o izquierdo? Правый или левый? Derecho написано. Derecho. Це повний директ. Muy bien.
¿Qué vemos como característica aquí? И как характеристику, что мы еще здесь El видим? ovario tiene un ligamento propio У que lo яичника ancla есть собственная связка, которая его крепит к стенке del útero. матки. Luego Потом tiene lo que conocemos como el есть mesovario. то, что мы знаем как брыжейка яичника. Ya lo veremos en otra imagen. Y luego Дальше на другой картинке еще un увидим. ligamento. И связка, подвешивающая яичник. ¿Vale? Y este ligamento nos interesará. И эта связка нас тоже будет Porque este интересовать, ligamento, потому что эта si связка, ves hacia arriba, если вы увидели выше, ¿sí? Es un ligamento que tiene она dos funciones. имеет две функции. ¿Vale? Contiene por Она dentro содержит внутри del Внутри ligamento этой suspensorio, подвешивающей связки contiene los vasos будут сосуды ováricos. яичниковые. Y si os fijáis en la imagen, И если вы посмотрите на эту y veis картинку todo lo и blanco, увидите все беленькое, y arriba cómo se funde Y con el вокруг. ligamento suspensorio, и вверху как срастается, соединяется все к этой подвешивающей nos связке, está diciendo que это esto, говорит нам о том, что вот тут como ligamento, es un repliegue как de связка, это складка la fascia. ¿No? фасции, да? ¿Sí? Да? ¿Se entiende esto? Это понятно или нет? Hay pregunta. Si es Natalia. Если это Наталья, то нет. Нет, это Валерия. Это да. Ah, si es Valeria, sí. Но если Валерия... Si es dos ya, ¿no? Вася, вот Да. если мы смотрим на вот эту анатомию, Y si miramos en esta anatomía, в зоне чаще всего en бывают qué кисты zona яичника. hay más posibilidad de aparición de quistes de los ovarios. El ovario. ¿En qué zona? El ovario. В самом яичнике. Самого. Sí, sí, a ver. El quisto ovárico se queda aquí. А яичниковая киста, она вот тут будет, на самом Un яичнике. quiste es un residuo muchas veces celular. Очень часто киста – это как остатки клеточные. Un residuo celular, se crea una masa. То есть там создается масса. Porque piensa que el ovario ya crea quistes, ¿eh? ¿El ovario qué? Ya hace quistes. Él hace quistes, sí. А сам яичник, он делает кисты. Durante la fase de maduración del На ovocito, фазе созревания ooцита desde el folículo prematuro из несозревшего hasta фолликула el folículo de Graf, до фолликула Графа, cuando se expulsa el óvulo, когда яйцеклетка выталкивается, durante un tiempo на протяжении se какого-то crea lo que se le времени conoce como el cuerpo amarillo o post-lúteo. создается то, что мы знаем как желтое тело. Vale. Es un quiste. И это киста, Es un quiste endocrino, эндокринная киста, secretor de выделительная una hormona из-за гормона que es la progesterona, прогестерона. para mantener el ovario durante un tiempo esperando que sea fecundado. Для того, чтобы поддерживать яичник на определенное количество времени, условно в ожидании того, что будет оплодотворение. Posterior a esto, cuando no hay fecundación, И после этого, если нет оплодотворения, este folículo amarillo se muere y lo que se conoce como cos albicans o cuerpo blanco. Eso es un quiste. а эта желтая клетка умирает и становится белой. Entonces, eso es como una especie, vamos a decir, de pseudoquiste que se crea. И это, как можно сказать в кавычках, псевдокиста, которая появляется. Puede ser que muchas veces los quistes se quedan dentro del ovario. И может быть такое часто, что кисты внутри самого яичника возникают. Pueden dar alguna especie de dolor o no, porque Y- todo esto está ricamente nervado. Оно может также давать боль, потому что там очень богатая иннервация. ¿En qué zona В del какой ovario зоне vas a encontrar яичника un quiste? будет располагаться киста? Lo sabéis Меньше porque... всего движений получается. ¿Dónde es el momento? Pero cuando se forma el ovario, Когда формируется que yo lo he яичник? explicado, Я объяснял. hay una diferencia con el Есть testículo. разница с яичком. ¿Qué es lo que crece del ovario Что растет в para яичнике distinguirse de un для testículo? того, чтобы оно чем-то отличалось от яичка? ¿Dónde se forman los ovocitos? Где формируются ooциты? En el ovario. Sí, sí, pero el ovario es un órgano Да, яичник это орган. y yo he explicado que И tiene я объясняла, что corteza там есть y кора médula. и мозговое вещество. Entonces, ¿dónde vas a encontrar el quiste? Где будут кисты? ¿En la corteza В o en la коре médula? или в мозговом веществе? Медуля. En la médula. Почему? Почему? А нет, Потому что
периферия, потому что No, en la corteza. из-за вот этого слоя мембрана Por esta capa vascular. Vascular или нет? Из-за васкулярного слоя? Por esta capa vascular. ¿La capa vascular dónde está? ¿Dentro o fuera? Где васкулярный слой? Он внутри или снаружи? Dentro. Dentro, muy bien. Отлично. Es lo que ha dicho José. Это то, что Al говорит final, Хосе. si un ovocito Если por ацит по X se причине X, quista, там образовалась в нем en su киста, formación, en su в evolución, процессе своего формирования, своей ¿Qué zona эволюции, lo в vais a какой encontrar? зоне вы его встретите? en la médula, dentro, Внутри, в мозговом o dentro del веществе, ovario, pero en la corteza. ну, то есть внутри яичника или в коре? В коре. Кортеса. Muy bien. Отлично. Lo que decía los ojito dentro del ovario. Se ven quistes Да, то есть, ну, как если снаружи, грубо говоря. Pensaba una cosa, también el quiste puede crecer mucho. И помните, что эти кисты могут очень сильно El расти. quiste puede crecer mucho y crear un quiste, un macroquiste que presiona el ovario y todo alrededor. И может быть макрокиста, которая прям будет оказывать давление на яичник. Yo he visto quistes de ovarios, así Я видел кисты яичника, ну, o sea que se puede liar. Aquí me parece que había uno de los, no recuerdo si era en el ovario, que había uno de los cánceres más agresivos, que era el teratoma, que era un cáncer asqueroso. Здесь есть один тип рака, который прям очень какой-то стрёмный. ¿Sabes lo que es el teratoma? Тератома? Тератома, да? Есть такой тератома. Это тератома, это яичник или нет? Или это матка? Era un cáncer que creaba pelo, creaba dientes, pelos. Тератома? Sí, porque es como una especie de ovocito que se como autofecunda y crea como una especie de niño. Sí, sí, Там какой-то рак, который ацид, который сам себя оплодотворяет, и там прям создает, вплоть до пениса растет, ну, короче, что там такое. ya Да? lo he visto dos. Он говорит, я такие случаи видел, два. Perfecto para comer, ¿sabes? Ok, tenemos aquí el ovario suspendido y todo esto amarillo. Яичник подвешен через все вот это желтенькое, Estas dos cosas amarillas que se вот эти revuelven. две желтенькие штучки. Antes lo he dicho que eran Мы уже с вами говорили, это что? Брюшина. Это перитонеум. peritoneos Отлично. y tenemos que ser mesometrio o ligamento ancho. А мы скажем, что это либо мезометрия, либо широкая El связка, cual tiene una función у suspensoria, которой в кавычках подвешивающая pero функция, sobre todo но прежде всего Прежде всего, una función vascular. васкулярная ¿Vale? функция. Permite que todo Потому что здесь el plexo de sangre, todo esto, возможно, чтобы ну, благодаря этому возможно, чтобы проходило все венозное вот это вот pase сплетение. hacia el útero. Aquí en los vértices, ¿qué tendríamos? Здесь на верхушках у нас что? ¿Qué sería esto? Что вот это такое? Собственная Собственная связка. связка. Лигаментус пропиус де... De los suspensores, ¿no? Ой, ты видишь. Подвешивающий или собственный? Собственная. Подвешивающая, да, подвешивающая. Вон собственная. Собственный кнопки. No, solo una cosa. Собственные, это не туда идут. Ligamentos suspensorios. Подвешивающая связка. Все ближе к нам. Si están arriba, Подвешивающие связки яичника. están arriba, Они вот тут вверху, и они подвешивают. si Да? no estarían abajo. Nosotros los tenemos abajo. Если бы они не подвешивали, то яичник был бы внизу. Яичко. Y veis como por dentro, veis que pasa, ¿no? И вы видите, как внутри проходит. Mira, los dos. Кабин. ¿Veis? Por dentro pasa todo el plexo arterial. Вы видите, как здесь проходит артериальное и венозное сплетение. ¿Y esto qué sería? Mira, А это что такое? Пакистан? esto es un cuerpo lúteo, un Это и amarillo. есть вот это желтое тело. Es un cuerpo amarillo. Это и есть вот это желтое Eso es тело. endocrino, secretor de И progesterona. оно эндокринное, и оно выделяет прогестерон на определенном этапе. ¿Sí? Entonces aquí lo vemos esto. Sí, quedó fatal. Ahora que ya sabemos un poco cómo es Сейчас мы уже знаем la немножко больше pelvis femenina, los про órganos, таз, про органы. esto que hemos dicho que es peritoneo, Вот то, что мы называем брюшиной, sí, cuando llega a la pared когда доходит до se стенки, continúa оно por toda la parte продвигается interna de la pelvis. всей ¿vale? внутренней, по всей внутренней части таза. Y esto es lo que vemos, И que es это el то, что ureter, мы увидим, вот это que мочеточник, pasa который en el nivel проходит inferior, на нижнем уровне, ¿sí?
hacia la vejiga. по направлению к мочевому Queda пузырю. tapizada, И он остается queda покрытым tapizado el uréter por este ligamento ancho. этой широкой связкой. ¿Sí? Entonces, ¿veis la importancia a nivel inferior de la relación entre Внизу el uréter также важна связь между мочеточником en la pelvis femenina? и женским тазом. ¿Sí? Entonces, yo os pregunto, Я вас спрашиваю, ¿esta imagen эта картинка, cómo lo vemos? что вы про нее скажете? ¿Interior o posterior? Перед или зад? ¿O superior? Или вверх? ¿Qué pensáis? Что вы думаете? Это поперечный срез. Супериор. Наверху будет этот симфиз. Arriba habrá sínfisis pública. И ниже будет крестец. Sacro. Abajo el sacro. ¿Sí? Да? Por tanto, el útero está así. Тогда матка вот так будет идти, да? Но Мочеточники спускаются вот так. los uréteres bajan así. ¿Sí? То есть Vale. ¿Hacia dónde? Pues, ¿cómo lo estás viendo esto? Вперед, зад, вверх. Спереди. перед наверху. Спереди. Anterior es arriba. Сверху. ¿Estás de acuerdo o no? Это спереди вверху. Спереди. ¿Sí o no? Сзади прям, да? Нет, Это спереди. горизонтальный... A ver, José ha dicho, el útero José вам сказал, что матка, de normal está curvado она немножко вот Hacia такая, anterior. да, куда вперед, encima de la vejiga. над мочевым, да? Vale. Так вот. Крестец внизу, а лобок... El sacro está abajo, la pubis está arriba. O sea que está así. Pues вот так. Esto es el cuello y esto es el fondo del útero, ¿no? Это шейка, а вот то дно матки. Кулак чуть-чуть приподними. El fondo del útero es esto. Дно матки это вот это. El fondo del útero. ¿Sí? Aquí es donde empieza Здесь que начинается что? Это что такое? Тромбос, las trompas. трубы, Conducto paramesonéfrico, парамезонефральный канал, conducto paramesonéfrico. ¿Sí? парамезонефральный канал. Entonces, Так вот, eso es el fondo del útero. это дно матки. ¿Esto qué será? Это что такое? Шейка. El cuello, El cuello, el cervix, muy bien. шейка, cervix. Entonces, yo os pregunto, Когда я спрашиваю Si esto es el вас, fondo. если это дно, ¿y esto es el cuello? а это шейка, ¿Cómo lo estamos viendo? как мы видим ее? В стоячем положении. ¿O así? Или так? Нет, мы видим так. Она на ногах. Vale, pues, Горизонтально. vale, ¿el sacro dónde está? Как она, давай так, как она наклонится, вверх надо не смотрим. Я так понимаю. Мы смотрим со спины, получается. Miramos desde la espalda, o cómo? Esto estoy preguntando. Связка спины Прямо слева. Он вас ¿Dónde спрашивает, está el sacro? откуда мы смотрим и где будет крестец. Нет, развернись, Хасай. Вот так. Так? И вперед чуть-чуть. ¿Sí o no? ¿Lo veis o no? Вот так. Вот Избушка, так. повернись к центру. Избушка. Нет. Повернись к лесу передом. ¿Lo veis o no? Вам понятно? Fondo norte, ¿lo veis o no? Северный полюс. Decidme algo. Скажите что-то. Спереди 3 раза. Es anterior. Es anterior. Спереди. Claro que sí. Конечно, да. ¿Sí? Да? Porque lo hemos dicho, ¿eh? Потому что там связка аппендицита. Los riñones están atrás Связка, почка, она более y сзади, la vejiga está delante. а мочевой он спереди. Entonces, Поэтому. ¿los riñones dónde están? Где у нас будут почки? Aquí. Тут ¿O aquí? или тут? За окном. Allá. Allá. Están aquí atrás. Они там сзади. Bajan Опускаются. y vuelven a subir, А ¿sí? потом снова поднимаются, да? Ну так они не Entonces, vista Так вот. anterior o posterior. Вид спереди или сзади? Давайте вернемся к вопросу. Ой, вторая. Вопрос, вид спереди или сзади? Sois el sacro, vosotros. Вы Это точно крестец женщина. Это O el culo. или попа? Вид спереди. ¿Lo veis o no? Вид спереди. Los riñones Почки están aquí, posteriores. сзади, да? Они как Y el бы uréter мочеточник baja por la pared опускается posterior через abdominal заднюю брюшную стенку, lumbar да, через поясницу, y luego hacia dónde и va? потом куда? Hacia adelante. Вперед.
¿sí? Atraviesa la пересекает zona inferior, нижнюю зону, la zona inferior нижнюю Del- зону чего? ¿de qué? Чего? Перитонео. Перитонео. Sí, sí, peritoneo sí, pero esta zona ¿cómo se llama? Да, брюшина. Да нет. Algún ligamento. Algún ligamento, ¿no? Ligamento ancho. Широкой связки. Да, широкой связки. Si yo soy Если я el útero, матка, куда мы смотрим, Наталья? Наташа, иди будешь дно матки. no, no, pero abre los brazos, José, abre los brazos. Si yo soy el útero, Если я матка, bueno, si fuese el útero, если Хосе матка, tiene dos testículos. и у него 2 яичка. Yo soy el peritoneo, ¿sí? ¿Sí o no? Да или нет? ¿Y qué forma el peritoneo? Что формирует брюшина? El ligamento ancho. Широкую связку. ¿Ato yo el ligamento ancho Я, al útero? я креплю, широкая связка крепится к матке. Bueno, está enganchado, pero... Ну, то есть она крепится, но Sí, en esta zona, в этой зоне, ¿sí? Aquí, здесь el peritoneo se engancha al útero. брюшина крепится к матке. Pero aquí no, Но здесь нет. simplemente lo recubre. Я только как покрываю. ¿Sí? ¿Respira? Дыши, дыши. Дыши маткой. Respira con el útero. ¿Respira o no respira el órgano? Órgан дышит или не дышит? ¿Entendéis o no? Ahora ya sabe por qué nos Sí, reímos. sí, я sé también. Ahora ya sabe por qué nos reímos. ¿Sí o no? Да или нет? Entonces, Так вот, el ligamento ancho широкая связка solo recubre, покрывает el только útero. матку. se engancha aquí Крепится вот y тут se continúa por la pared. и продевается по стенке. Pero está libre, Но здесь свободно. ¿sí? Да? Está libre. Свободно. Y en principio, И изначально solo se ata только крепление el útero будет матки por el cuello. с шейкой. ¿Sí? Esta es la parte más fija del útero. Это самая зафиксированная часть матки. Y a los lados А по бокам vas a pasar el uréter pélvico. будет проходить мочеточник, его тазовая часть. ¿Ok? Окей? Макей. Ok. Más imágenes. Больше картинок. Секунду. Так еще раз. Это получается Вид со спины получается. Потому что там уретры. Mejor que no nos digas que están diciendo. Al final se preguntan anterior. A ver, a ver, a ver. Natalia, se enseña el útero. пожалуйста, чтобы он еще раз сказал спереди. Es posterior. Это Зара. Sois el sacro, lo he dicho. Sois el sacro. Он же сказал, вы крестец. El riñón Почка está aquí. вот тут. Baja por la pared, Опускается через стенку, se mete заходит y va hacia adelante. и идет вперед. ¿Qué hay delante? La Что vejiga. будет впереди? Мочевой Мочевой. пузырь. El uréter baja. Мочеточник опускается. ¿Esto qué sería? Это что такое? El ligamento ancho. Широкая связка. Sí, y por la zona inferior И через нижнюю зону pasa el uréter. проходит мочеточник. ¿Sí? Este sería el cuello Это del шейка útero. матки. ¿Sí? Y aquí tendríamos el И útero. здесь у нас будет матка. ¿Sí o no? Да или нет? А к чему крепятся связки подвешивающие? Y estos ligamentos suspensorios, ¿dónde se insertan? ¿Dónde se inserta? Где они крепятся? Izquierda, derecha. Левая и Симметрико? правая. Давайте так, А в ложке или чак? они симметричны или нет? Скорее всего, нет. Sospechamos que no. Es si los ligamentos suspensorios, que José lo ha dicho, Поддерживающие del ovario связки, если son pliegues de это peritoneo, складки брюшины, ¿sí? Es как Хосе говорит, una то prolongación, есть это ¿sí? продление, El peritoneo sea... да, то есть брюшина. ¿Dónde está la manta? После локотя. Si yo tengo dos hojas de Если у peritoneo, меня 2 листа брюшины, Я hago esto. и я делаю вот так, ¿sí? Los vasos pasan por aquí dentro. сосуды проходят вот здесь Sí. внутри. Por aquí pasa la Здесь arteria проходит y артерия vena и вена, ovárica. ¿sí? яичниковая. ¿Y qué hace el cuerpo? И что делает тело? Se engrosa alrededor, Оно вокруг них уплотняется ¿sí? Y sustenta и содержит esto. вот это. ¿Dónde? A la pared. К чему? К Sí. стенке.
¿Dónde se sujeta el mesenterio? Где брыжейка, мезентерий A la подвешивается? pared posterior. В задней Sí. стенке. ¿Dónde se Где inserta? крепится? ¿A qué nivel se На insertan каком уровне крепятся los ovarios? яичники? ¿Sí? ¿Dónde? Где? Есть проблема, что Оселиакус En las paredes laterales de la pelvis. на латеральных Sí. краях таза. Con una diferencia importante. Но здесь есть небольшое отличие. El ovario derecho Правый яичник va a un sitio идет específico, к конкретному месту. que ya lo hemos dicho Мы говорили уже. varias veces. Я вижу аппендиce. Apéndice да, chifoide. связан Мечевидный? Ну, причину, да. Нет. No, аппендиce. Apéndice, vermiforme. Sí, por tanto, Червеобразная тройка. si el ovario derecho Яичник se правый engancha al apéndice крепится una к cicatriz аппендиксу, то тогда de una шрам apendicitis, от аппендицита ¿qué puede provocar? к чему может привести? Заварочный процесс. ¿Veis ahí? Con las adherencias, pueden aparecer adherencias y problemas con vascularización Vascularización, y vascularización Tracción. tracción sí, y bajada Curva и curva. y изгибы тоже. Еще раз. Правый яичник крепится к чревообразному Izquierdo se pierde. Аппендикс, ¿Quieres который. lo tener? Червеобразный отросток – это аппендикс. Да. который- Еще раз, он к И нему туда крепится или что? крепится яичник. Entonces se inserta este ligamento otra vez. Se inserta el apéndice vermiforme, ¿sí? Sí, el apéndice, el apéndice Вот аппендикс. tiene un meso. Там есть брыжейка. Es un tejido que la ata, Это та ткань, которая крепится, ¿sí? Que tapiza todo esto. покрывает всю вот эту Pues часть. esto se continúa con el И ligamento здесь suspensorio del оно ovario. продлевается, вот та брыжейка его продлевается подвешивающей Es un tejido связкой. de continuidad. Это как ткань, которая просто продлевается. ¿Ok? Да? Por tanto, ¿qué hace una cirugía? Поэтому что делает операция? Una cicatriz Шрам Va haciendo esto. будет делать вот так. ¿sí? Es una zona de no movilidad, Это зона, в которой не будет Poco a подвижности, poco и по чуть-чуть va creando puentes de colágeno будут создаваться, возникать y мышцы va acercando коллагеновые, todo el tejido. и вся ткань будет прям приближаться. Por eso ahí la terapia manual tiene tanto Поэтому éxito. мануальная терапия в этой ситуации настолько успешна. Porque no es lo mismo tener Потому что здесь есть разница. una pequeña fijación a la Иметь herencia небольшое прикрепление через que паечку otra. или вот такое. Да, можно вопрос? Это прикольно, Por favor. пожалуйста. Если я правильно понял, получается, это связка к аппендиксу, да? Entonces, si él ha entendido bien, este ligamento se inserta en un apéndice. И если, En el apéndice. En el apéndice. Ah, vale, vale. и если его удаляют, то она к чему дальше, к чему тогда крепится? Y cuando quitan el apéndice, ¿dónde se va a insertar este ligamento? Mira, Смотри, esto вот это, es este ligamento, ¿no? вот эта связка, ¿Sí? да? ¿Por qué es un pliegue de peritoneo? Почему это связка брюшины? ¿Sí? Porque se ha formado lo que Потому hemos что dicho, hay un repliegue. сформировалась ¿Sí? вот двойная Да. связка, Pero, что мы ¿con qué se сказали. funde esto? Но с чем вот это потом срастется? Con la arteria, С la артерией, vena ovárica, веной que яичниковой, tienen su fascia у también. которых просто тоже есть свои фасции. ¿Sí? ¿Dónde va Куда la arteria y vena ovárica? идет артерия и вена яичниковые? A la arteria y vena que К артерии и вене ингиналь ilíaca. подвздошная. ¿Sí? Да? Hay una fascia que si Есть continúa hasta aquí, фасция, которая продлевается до сюда. pero a nivel derecho С правой стороны se funde con también будет срастаться также el с mesoapéndice. брыжейкой Por tanto, аппендикса. si genera una cicatriz aquí, Здесь возникает шрам. hago esto. и Claro que возникает sigue habiendo вот una так. conexión. Естественно, связь как бы остается. Si quieres cortar el ligamento, tienes que cortar la arteria y la vena То есть, ovárica. если ты хочешь обрезать саму связку, то тебе придется эту вену и артерию Si te яичниковую. quitan el ovario, sí que van a cortar esto. Если они удаляют яичник, вот тогда, да, тогда. Pero si solo te quitan el Но apéndice, если они удаляют только lo que te hacen аппендикс, aquí es una herida.
то они просто вот так, знаешь, ну, ¿Os habéis hecho alguna vez una herida grande? У вас было когда-то такое, что вы очень сильно Sí. царапали как-то? ¿Qué ocurre? Что происходит? Se cicatriza, Сначала шрамируется, да, то se есть forma como сначала, una crosta корочка появляется, y la да? piel alrededor, ¿qué hace? А вокруг с кожей что происходит? Tira. Она как Sí. тянет, да? Incluso no такая? puedes ni mover И porque даже se часто rompe. ты не можешь даже двигать хорошо рукой, потому что, ну, Pero оно la piel порвется. se seca. И кожа прям высыхает. Lo que tenéis aquí son células muertas. Потому Dentro что no. сверху это как мертвые клетки. Dentro es una cavidad serosa que hay líquido y está constantemente cicatrizando. которая постоянно будет как бы заживать. Y esta tensión И va это creciendo. напряжение, вот оно как будет расти и расти и расти. A no ser que alguien Разве что la кто-то vaya будет relajando, расслаблять estirando по y чуть-чуть, rompiendo растягивать и esos как бы pequeños разрывать puentes de вот эти небольшие коллагеновые мостики. ¿sí?